Появился, в общем, сзади скрип. Деоланус. Скрипит сзади что-то. Непонятное. Что скрипит? Почему скрипит? И вот это постоянно едешь, оно скрип, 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 скрип. Такой хруст, хрустик аж небольшой. Скрип, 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 скрип. Что? Что случилось? Начал разбираться, искать, в чем дело. Тут все посмазывал, тут вот это вот сидушку отбрасывал, спинку точнее, вторую спинку, вот эту вот, тоже отбрасывал. Не скрипит ничего. Амортизаторы новые, пружины новые, все новое. Что оно скрипит, непонятно. И загруженный скрипит, и не загруженный скрипит, все равно. Думаю, что-то, наверное, с сидушкой. Снял вот здесь сидушку, вроде не скрипит. Потом сюда залажу, смотрю вот здесь вот посередине самого дивана. Смотрю, а здесь крепится сидушка посередине. И этот болт, смотрю, а он открутился. Был наполовину откручен. Вот это проблема. Теперь закрутил, поставил дополнительную шайбу сюда. И вопросов нет. Вообще никакого скрипа, ни малейшего. На ухабах, на перекатах все равно. Так что вот так вот. Вот такая может быть проблема. Кому интересно.